Доброго дня, ви Выделивайте телеканал Социальная краина а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию Костянтин Крупский. Будем сегодня говорить про мастерство. В студии у нас Елена Живкова. Это заместитель генерального директора по научной работе Национального музея искусств имени Ханенков. Добрый день. Добрый день. У вас сейчас вот идет давно уже Шекспировская выставка, которая подходит к своему завершению. Почему был центром этой выставки выбран именно Шекспир? Но ну, весь мир в прошлом году праздновал год Шекспира. Мы просто не могли не откликнуться. Несмотря на то, что музей Ханенко ⁇ это собрание э, западноевропейского и восточного искусства, казалось бы, в общем-то, к театру не имеет никакого отношения, но э, мы нашли в наших запасниках замечательную серию гравюр знаменитого лондонского издателя Джона Бойндела, э, который э, часть своих работ гравюрных посвятил. Шекспировской серии. Это такая Бондоловская Шекспириана, знаменитая. Такие же гравюры подобные хранятся. Недавно была большая выставка, например, в Бритиш музее в Лондоне. Ну и вот мы решили э, из наших фондов тоже показать эти сокровища графического искусства зрителям. А вы оцениваете вот как вот посещаемость и популярность выставки? Да, вот вы там посвятили выставку Шекспиру. Как-то не очень, да, там откликнулось сердца украинцев на... Ой, Шекспира. как это не очень. Нет, -не, это я к примеру говорю. Еще как откликнулись? А там посвятили там вот... Ну там Гоголю, допустим. А вот Гоголю, да, а вот Гоголю как-то хорошо. Ну вы знаете, мы э, немножко ограничены рамками нашей коллекции, то есть мы не можем показать то, чего у нас нет. Угу. Но откликаться стараемся. Вот, например, у нас будет выставка с заманчивым названием "Музей кутюр от Готики до Модерна". Мы мало задумываемся о том, что мы носим и почему. Но оказывается, разные детали нашей одежды имеют э, свои далекие-далекие прототипы в прошлом. И вот все то, что есть на исторических портретах, мы не знаем, как часто, как это называется, мы не знаем, как это выглядело. Вот знаете, например, знаменитый портрет инфанты Маргариты из коллекции нашего музея? Меня очень легко э, поймать на всяких таких э, художественных ну, там, вопросах. Я буду на них просто молчать. Ну, mm -hmm. короче, это одна из жемчужин нашей коллекции. Но девочка, дочь испанского короля Филиппа IV, изображена по пояс. Это поясной портрет. Всем интересно узнать, как действительно по-настоящему выглядело платье гварда инфанта. Mm -hmm. И вот мы договорились с э, дизайн-студией, которая называется «Десятое королевство». И они выполнили ряд исторических реконструкций. То есть в нашем музее, в залах нашего музея, в исторических интерьерах появятся кавалеры и дамы в костюмах разных эпох mm -hmm. не просто в каких-то фантазийных костюмах а в костюмах пошитых точно по портретам по историческим прототипам ну и так далее а могло быть раньше что допустим художник писал портрет э, по поясный а на самом деле как на телевидении ведущий сверху до пояса одет в парадное да вот там в костюм и рубашка а дальше идут джинсы а летом вообще там мож могут быть шорты. могло быть так в те века что вот здесь пока видно и будет видно на картине одета вот представительно а дальше Дальше там уже там домашние панталоны. Ну, это отчасти так и было, но немножко по-другому. Вот, например, известно, что Веласкес писал сначала подготовительный этюд, то есть лицо девочки, ему позировала сама принцесса, а потом он просто взял платье гварды инфанту, это было огромное платье с широченным э, таким узким лифом и широкой очень юбкой, надел его на манекен и писал уже. Просто с манекеном, потому что инфанта не могла многие часы позировать художнику. Ну вот так это было. Угу. А у вас проходил, э, как назывался, день селфи. То есть вот не только мы говорим о прошлом, но и как-то мы пытаемся современнить музей, что ли? Это вот, вот такая была попытка или другая была вообще цель у вас? А, ну, вы знаете, во-первых, мы хотим снять многие из музейных табу. Вы же знаете, что в советское время очень часто в музеях сидели такие строгие-строгие тетеньки, которые говорили: фотографировать нельзя, нельзя, нельзя. Все было нельзя. А теперь можно. Но правда есть одно но. Э -э, селфи вещь безопасная, поскольку при селфи не используется вспышка. Фотографировать на самом деле в музее нельзя со вспышкой. Э -э, я просто могу рассказать, почему. Да. Э -э, дело в том, что... Портится полотно. Дело в том, что нет, не полотно портится, просто пигменты, при помощи которых составлялись краски особенно краски в классической живописи, они все имеют ну, э, срок давности. И да. они очень сильно ветшают, выгорают и портятся, если э, они перебирают в течение своей долгой, в сущности, мы бы хотели, чтобы бесконечной да. жизни, перебирают количество люксов, то есть вот этих единиц измерения из, из, из света. И если э, на картину попадает слишком большой пучок света, то эти старые пигменты, они просто исчезают. Вот все, что было зеленым, становится серо-буромалиновым, угу. красным, синим и так далее. Нельзя только со вспышкой. А так можно, и поэтому селфи, пожалуйста. Это селфи в музее, это же круто. Э -э популяризация, да, получается? Потом это выходит там в Facebook, допустим, там, не знаю, там ВКонтакте, и все понимают, что я был сегодня в музее Ханенко. Ну, это, во-первых, это э -э сама реклама для тех, кто говорит о себе как о посетителе музеев, это уже угу. человек интересный. Ну, а во-вторых, это еще и попытка показать наш музей изнутри. Поскольку наш музей это не только произведение искусства, это старинные интерьеры. У нас роскошные э, интерьеры в стиле историзм. Например, э, готическая э, зеленая гостиная, ренессансная красная гостиная, кабинет Рококо, да? Но вот мы обычно об этом не пишем на сайте, а тут человек увидел фотографию, селфи. Вот он в кабинете Рококо, в золотом кабинете. Вот это реклама музея. У вас же проходят и концерты. Это не влияет, ну, как на состояние здания, на состояние музея много людей приходит, музыка играет. Вы знаете, у нас есть своя аудитория. В наш музей приходят действительно истинные любители музыки. Но потом давайте не забывать, что наш музей это здание, в котором музыка звучала всегда, угу. потому что наш музей расположен в особняке его создателей, создателей этого музея. Супружеской пары Богдана и Варвары Ханенко. Званые вечера, музыкальные вечера в этом доме всегда проходили. А если немножко истории? Вот жили были Богдан и Варвара Ханенко, так? И говорят, что именно жена его приобщила как-то вот к искусству. Они были богатые. Это я, ну, историю я это ну, выхола... Своими словами выхолащиваю, да, и своими да. словами. Они были богатые и стали покупать и собирать предметы искусства. Вам даже интересно, да, как это вот обычный, Со стороны, да, да, да. Как это обычный человек может трактовать? Покупать картины потом они переехали, по-моему, с Черниговской губернии сюда, в Киев, и здесь основали, э, ну, там, скажем, картинную галерею по образу и подобию, наверное, как бы вот Третьяковской галереи, да? Ну, или было модно там, допустим, в каких-то вот э, европейских странах развитых, чтобы вот у каких-то меценатов были свои такие вот собственные галереи? А, вы знаете, давайте я немножко усложню эту историю. В Кёльне есть замечательный музей Вальраф Ричардс. Все называют его кёльнцы музей э, на шоколаде, потому что э, Вальраф был шоколадным королем. А вот семья Терещенко, которая жила в Киеве, начиная с конца XVIII века, была семьей королей сахарных. Э, в XIX веке почти половина европейского сахара была украинской. Так вот Богдан Иванович Ханенко, потомственный аристократ, женился на э, дочери. Николай Терещенко, Варваре Николовне Терещенко. И вот тут получился такой э, очень удачный дуэт капитала и интеллекта. Потому что Богдан Иванович происходил из старинного украинского аристократического рода. В его, э, его семье увлекались коллекционированием. И вот соединение аристократии и э, буржуазии подарило как многим городам Европы. Так и Киеву подарила вот такой замечательный музей, потому что Ханенко изначально собирали музей. Они не были э, просто богатыми людьми, которые пытаются украсить свой дом, например, в спальне повесить натюрморт, в кабинете повесить какую-нибудь баталию или морскую живопись. Они изначально собирали музей. Может быть, действительно на них повлияло российское искусство, но в данном случае не Третьяков, а в данном случае Эрмитаж, потому что Богдан Иванович долгое время служил в Петербурге. И он понимал, что у такого европейского огромного города, как Киев, нет собственного Эрмитажа. Собственно, он задался целью построить и подарить Киеву маленький Эрмитаж. Его коллекция в царское время считалась самой большой частной коллекцией на территории Российской империи, и он собирал все. Поэтому он не собирал то, что украшает дом, а он собирал э, историю мирового искусства, начиная от древнего Египта, древней Греции, древнего Рима. Это все у нас есть до сих пор. И дальше просто по учебнику средневековье, Возрождение, Барокко, Рококо. Ну и 19 век немного, потому что жителем XIX века он был сам. Так что это музей подарок городу. Вот с тех пор как Богдан в своем завещании оставил этот музей городу, а Варвара Николаевна потом это подтвердила, никто такого драгоценного подарка больше нашему городу не делал. Вот, и отсюда вопрос. У нас же есть сейчас и сахарные короли, и шоколадные, и много всяких королей. Почему они не могут подарить городу подобный музей? То есть не к себе домой. Вот вы говорите, что можно там в своих дворцах повесить там баталии, всякие картины. А все-таки для украинцев. Ну, вы понимаете, Богдан Ханенко был... Но он был дитя века просвещения. Просто в это время в Европе повсюду впервые возникали, вот как раз в конце 19 века впервые возникали Государственный музей. То есть он абсолютно был в русле вот европейского собрательства того времени, когда частные коллекции не собирались уже только для себя лично, а открывались очень широко всем гражданам. Но я не знаю, может быть у нас общественное сознание еще не на такой высоте, как было тогда в XIX веке. Но вот оно начинает расти, и мы ждем, uh -huh. мы ждем подарков. Есть еще такой момент, или, во всяком случае, может быть, он был, или это просто слухи, что э, высокопоставленные там какие-то чиновники, они, наоборот, вот в закрома музеев каким-то образом пробирались и забирали оттуда картины. Я не говорю именно про музей э, Ханенко, я говорю, что вообще про музеи. И якобы э, музейные фонды пострадали за годы независимости э, очень сильно, потому что многие картины были просто оттуда изъяты и поставлены там в свои хонки. Там, я так рада, что вы задаете мне этот вопрос. Знаете почему? Потому что это один из музейных мифов, да? таких общественных, социальных мифов, о музейных работниках. Обычно в обществе говорят прежде всего о том, что из музеев что-то пропадает, ну и во-вторых о том, что музейщики это как кощей бессмертные, которые на своих фондах сидят и чахнут там над златом, да, самое интересное держат внутри, ну и не показывают это публике. На самом деле и то, и другое полный миф. Второе, о чем я говорила, потому что мы всегда хотим показать лучшее, а в фондах остаются всякие, ну, незначительные вещи. А первое, потому что музеи наши украинские до сих пор живут по старой советской Инструкции. Я, хотя совершенно не поклонник всего советского, но вот старая советская музейная инструкция – это класс. Дело в том, что, в принципе, из музея практически ничего нельзя украсть. Ничто не проходит бесследно. Там невероятно сложная документация, порядок ее оформления – это невозможно. Я вам говорю как хранитель с многолетним стажем. Это полный и абсолютный миф, который в основном подрегревается ну, как бы, сериалами. Uh -huh. uh, есть еще одна такая акция, ну вот более такая может быть уже современная, uh, она где-то вот uh, в мае проходит Ночь музеев, то есть музей открывает свои двери именно вот ночью. Uh, оправдано ли это? Uh, опираясь на старые советские инструкции, uh, наверняка там музей должен был закрываться там в 7 часов вечера и все, все бабушки, которые следили бдительно, чтобы не фотографировали, должны были идти отдыхать, спать. Сторож, большой замок и все. А, ну, на самом деле, это, к сожалению, идея э, не наша, не украинская. Ночь музея впервые была придумана немецкими музейщиками. Да? И это действительно совершенно потрясающее мероприятие, когда по городу ездит бесплатный автобус, э, в котором все за ночь могут посетить э, за очень умеренную плату несколько музеев подряд. Да? Это а, э, музей в Европе стоит дорого посещения музеев. И поэтому вот это такая акция открытия музея публики. Ну и а к тому же романтика, ночь, необычно, интересно. Мы эту идею подхватили. Мы действительно это делаем. Мы устраиваем карнавалы и маскарады в ночь музеев. С инструкцией это никак не связано, потому что время музея не, не регламентируется. Ну а все там противопожарные, другие вещи суровые мы стараемся соблюдать. Укладывается ли в голове у посетителя за ночь вот разные музеи? Тут музей там исторический, тут музей Ханенко, тут музей вот такой, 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 а потом утром просыпаешься и ну так вот, мне кажется, ну как-то оно не укладывается в голове. Ну дело в том, что это приключение. И кто сказал, что в музей человек идет что-то изучать? В Музей человек идет получать удовольствие. И это удовольствие – это приключение. Вот э, если вы бывали в больших музеях, то пройдя по залам этого музея, выйдя потом на улицу, ты все равно помнишь только одну или две вещи, одну или две. Вот они. Тебе, все, а все остальное превращается в калейдоскоп картинок. Uh -huh. Поэтому я очень люблю вот такие не очень большие музеи, как наш, и такие мероприятия, как Ночь музеев, потому что человек, пройдясь в такой необычной обстановке по музею, может увидеть для себя что-то одно. А потом прийти днем и посмотреть это, вспомнить о том, как это было ночью, а потом посмотреть еще что-то. И вообще в музей надо приходить не только один раз. Не надо просто ходить постоянно. А, я так понимаю, что у вас вообще вот в ближайшее время откроется выставка вообще одной картины. То есть из всей этой выставки ты точно а, увидишь только вот эту одну картину и ее запомнишь. Почему такое внимание вот именно к одной картине? Это очень интересная история, тоже связанная с историей музея, не только нашего музея во время войны. Дело в том, что Наши музеи украинские пострадали невероятным образом. Например, из нашего музея вывозили картины просто ящиками нацисты. И долгое время считалось, что все эти картины попали сначала в Кенинсберг, а потом в имение Вильденсхоф под Кенинсбергом, и там сгорели сгорели без следа. Мы э, даже прекратили поиски. Но в последнее время появились сведения о том, что эта коллекция не исчезла в пламени пожара. Потому что один за другим экспонаты начали всплывать из нашего музея на различных европейских аукционах. И вот впервые нам удалось найти, и не только найти, но и вернуть в страну, вернуть в наш музей работу художника XVII века. Вот возвращению этой картины, показу ее публике, и будет посвящена э, эта выставка и также круглый стол, который мы назвали так забыть нельзя вернуть без знаков препинания. Забудем ли мы о том, что мы потеряли, или мы все-таки будем это возвращать? Я больше того скажу вам. Я, например, совершенно точно знаю, потому что я этой темой занималась, что часть похищенных у нас во время войны работ находится не где-нибудь, а в спецхране государственного эрмитажа. Это проблема. Ее как-то нужно решать. Вот для того, чтобы, для того, чтобы привлечь внимание публики к Ко всему этому мы устраиваем такой круглый стол и эту выставку-презентацию. То есть эта выставка будет посвящена как бы, вот к 70-летию Великой Отечественной войны? Да, да, потому что раны еще той войны, вот у нас новая война, а раны той войны еще не зажили, да? И вот эти лаконы в музейных собраниях, они существуют, и нужно каким-то образом их заполнять. Весь мир занимается тем, что разыскивает перемещенные ценности. Посмотрите, какое количество работ европейских ушло из музеев к частным владельцам, и наоборот из них музеев другие только потому, что они были в свое время похищены и вывезены нацистами. Вы проводите какие-то вот такие вот программы, такие вот там, для просвещения детей, взрослых, какие-то вот так, чтобы вот круглый стол какой-то... Есть что-то такое в планах музея? У нас существует множество программ. Для совершенно разного зрителя, конечно, несколько детских программ. Это и, и э, дни рождения в музее, это и театрализованные экскурсии по западной части и Восточной нашего музея. Для взрослых тоже есть совершенно отдельная программа. Во-первых, э, отдельная программа по работе с э, э, людьми, э, скажем, слабозрячими. И совершенно отдельная программа по работе с молодежью. Например, мы придумали такой вид экскурсии, как прогулка по выставке. Мы приглашаем, например, на выставку классического искусства какого-нибудь современного художника. И вот куратор этой выставки из музейных. И э, современный художник проходится по этой выставке, и вместе рассуждают об этих картинах, при этом в этот, ди этот диалог вполне может стать и беседой, и спором, э, и мы включаем туда тех людей, которые присоединяются к нашей прогулке. Это страшно интересно. А день рождения в музее, вот именно для ребенка... Да. Просто для меня сейчас дни рождения, они больше напоминают вот эти вот американские фильмы, когда там, а, сюрприз, торст вынесли, задуй свечи. Вот у нас как-то вот сейчас вот мы больше к этому так склоняемся. Ну, клоун там может быть. Мы там сидим все в носиках, в этих, в конусиках, на шляпочках, дуем в трубочки, которые дудят. То есть это все напоминает какую-то деградацию, в общем -то. Ну, представляете, вот так ребенку 5 лет, вот носики, клоуны, трубочки, 6 лет, опять носики, клоуны, и так далее, и так далее, и так далее, а потом просто переходит в застолье. Ну, это же скучно. Ну, по фильмам им нравится это. Вот мы вроде бы смотрим какие-то семейные комедии. Они это делают там и после 25, и 30. Послушайте, но в музее это, э, это гораздо более интересно. А хорошо, а какая тогда программа вот, допустим, дня рождения в музее? Ну вот если вот конкретно так. А я, я не хочу открывать все секреты, но встречают э, ребенка, встречают персонажи, э, ожившие персонажи, вот которые сошли как будто бы с этих картин или как будто вот это ожившая статуя, Ну и там целый ряд. Э, квестов, вопросов, игр. Это весело, проходит время совершенно незаметно. Uh -huh. а, а может ли быть тогда потом мы узнаем, что в музее Ханенко есть и свадьба в музее, корпоратив в музее, празднование там, дня рождения фирмы там тоже? Послушайте, а почему вас это так, так шокирует? Не, не, меня не, меня не шокирует, я э, пытаюсь... Понять, вот в какую сторону идут современные музеи. Потому что якобы есть еще один миф: люди не ходят в театры, люди не ходят в музеи, э и там филармония пуста, и, и ничего там нет. А у вас и дни рождения, и выставки, и кураторы, и круглые столы. Ну, то есть. Вы знаете, я с вами не согласна. Вот как это ни странно, в последнее время, время-то, в общем, непростое, нелегкое, но э, в музее огромное количество людей. Вот жалко, что вы не пришли к нам в музей, и наше интервью проходит не в музеях, вы бы посмотрели, а сегодня прошлась по залам, просто огромное количество людей. Видно, просто нужна какая-то отдушина и нужна... Э, Нужно что-то другое еще, кроме того информационного поля, насыщенного и в основном трагического, да, в котором мы сейчас живем. Это во-первых. Ну, а во-вторых, что до корпоративов. Давайте подумаем так. Музей – это что? Это некое общественное пространство, да? Это общественное здание. И музей – это изначально место, где где хранятся произведения искусства. У этого музея есть два уровня. Есть, конечно, хранилище, потому что это единственное место в государстве, где должны сохраняться художественные ценности. И это экспозиция, это прекрасные залы. А почему нам не проводить наши праздники среди красоты, среди, э, среди картин, среди произведений искусства, как это делали древние греки и древние римляне. И, да и потом всегда, да и, да, и, да и в доме Ханенко это все происходило всегда, да и в Эрмитаже, и в Лувре происходило и происходит сейчас. Потому что залы э, Лувра сдаются, как вы говорите, для для корпоративов на самом деле это происходит встреча празднование чего-нибудь, радость и созерцание прекрасно. Помню, это очень все совместимо. Да, я просто боюсь за сохранность картин. Ах. Особенно, ну, вот так же в наше время, когда усиливаются там какие-то меры безопасности в метро. А, когда мы вот сегодня там, когда а, то ли горит, то ли подожгли здание на Саксаганского. То есть у нас происходят какие-то такие вот вещи, которые а, тебя начинают ну заставлять немножко так бояться как бы вот. За себя, за других, за музей, за картины. Ну, просто мы... Муз... как-то вот от, открыто Просто вот... Ну, музей это место традиционно безопасное, потому что я не буду тут долго рассказывать э, всякие секреты, но в музее существует несколько уровней защиты. Музей это изначально место очень защищенное. Я не буду говорить о сигнализации, о том, что подключено к каждому буквально произведению искусства. Вот сохранность это наша. Мы за это отвечаем. Безусловно, в музее чего-то нельзя. Ну, нельзя пить шампанское и стрелять пробкой в потолок. Это действительно правда. Но мы же говорим о цивилизованном досуге. Мы сегодня говорили о цивилизованном досуге. И ближайшая выставка, которую можно посетить, новая в музее Ханенко, это? Это э, музей кутюр от готики до И второй проект «Забыть нельзя вернуть» – это выставка в сущности одной картины. Открывается она 15 апреля. 16. -го. 16. -го. А с нами сегодня была Олена Живкова, це заступник генерального директора з наукової роботи Національного музею мистецтв імені Ханенків. Дякую вам. И я вам. Сподіваюсь, було цікаво. Так. До телеглядачів на телеканале «Соціальна країна», а також на телеканале Чорноморської телерадиокомпании» ми ще повернемось.